User joined your channel. Когда они Warface починят, хер его знает. Когда ты сам починишь, вот тогда починит. Лучше привыкай, какой он есть, и все. Проще будет. Да надоело каждый раз к худшему привыкать. Зато ты уже пораженный человек. Любые лаги тебе не поменяют. Не лагает, все, блядь, гладко, все пиздато. Сглаживание поставил, все на максималках, ой, блядь. А тут зашел, тут у тебя на низких лагает, это вообще жесть. Бля, пока грузились, 10 дел успел сделать. Я думаю, ты уж на работу сходил. Да не говори, ушел. На работу уже сходил. Вот я сегодня с утра также на работу сходил. Звоню, все, я сходил. Ну, заебись, сиди дома. Взорвите один из объектов противника. Что, на двойку? Где инженер? Ну, снайпер, зачем? Наверное, зачем ты взял бомбу, блядь? Вам без толку, блядь, говорит. С единицы кидает. На двойке есть снайпер. Прямо, флеш, прямо. Бомба потеряна. Да боже, где прямо, сверху или снизу? Тихо, тихо. Может тебе еще навигацию, блядь, поставить? Я сказал прямо. Прямо. За нулем есть. Бомба потеряна. Оглушки кидает, проститутки. Команда противника. Да все, успокойся. Уничтожил, Борни. Спасибо. Установить Бомбу возле не одного берите, из никогда в объектов. жизни вообще. Раунд У вас начинается. нет. Да кто тут флешками балуется? Дети. Ох ты, сверху снайпер. На фабе, ой, на этом. на двойке нуле? Сверху, ага. Как? Я по нему стрельнул, он первый. Бомба потеряна. Ну чё? Хорош, Тихо. Гризли. Залетайте, ребята, он один там, заходите, да? Бомба взята. Бомба потеряна. На нуле. Голова торчит. Рельсы, Хорош. контакт, рельсы. Да вон он бегает. На зелу. Бомба потеряна. Нету урона, блядь. 0 хп у него, он там за контейнером стоит колонна. Пацаны на респе, я фуловый. 0 хп у него. Рез. Респе, давай быстрее. На респе инженер. Гризли ставь. Я с нашей стороны посмотрю. Тяг, возьми ангар. Бомба установлена. Все, оттянись. Где это говно будет? В нуле. Тупик, В углу. тупик. Ушел на воду. Можешь резать. Он спрыгнул? Да, вниз. Может, поднялся. Да ладно, он фуловый. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Меня лагает, и вот когда я первый выстрел прям делаю, и начинается Это лаги. такая. Ну я уже привык к этому. Или у меня уже пропало это. Я не Нет, знаю. такого нет. Как к этому, по-моему, нельзя привыкнуть. Это, когда противник увидишь, тогда у меня лагает. Да он слева еще. Да ладно, пошли не съездил. Я отомстил, брат. Ну да, с респой грянем. Убей, Джон, Зил. мсти. Хорош. Хорош. Бомба установлена. Подожди. В углу. Да ну чё за херня-то, не дохнет и все.
Ушел, он пустой в контейнерах. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Что, может, один? Давайте двойку, пока получается. Ну давай. Есть угол. Снайпер минус. Резать могут Зелом. снайпера. Рест. Понятно. И за нулем. За мусоркой. Ничего себе ты меня резнул. Ой, идет сзади идет по аркам. Ой, по этим. Отомстил. Спасибо, брат. Не за что. Че там, могу резать? Бомба Медик где-то установлена. тут Да, должен здесь быть. чисто. Раунд выигран. Всё. Команда врага уничтожена. Установите бомбу. Бусинок возле сейчас одного Не отбусит. берите бомбу. Раунд начался. А, Не берите бомбу, сказал, блядь. О, а что, я... Вы видите, вы перед бомбой стоите. Отойдите назад. В углу крысит медик. Сразу слева. Хорош. Ой, дай брони. Ё-моё. В спину зашел. Игрок с бомбой убит. С воды идет, борт под тобой. Да, борт. Мост. Мост полей сейчас. В угол моста пошел должен штурм, в угол штурм, борт. Сзади. Давай. Ух ты, Хорош. сука. Идет здесь по длине борт, в Хорош. спину идет. Сзади вот здесь, где ты убил, заходит. Хорошо. На. Ну фуловый он побежал. За контейнером синим сидит. На воду спрыгнул. Сразу как Я спрыгиваешь трубу налево. налево. Да пусть палит. Не надо было убить. Как спрыгиваешь с воды налево, вот он стоит. Опять залазит. Все, я не вижу. Бомба План взята. по-быстрому поставил. А, ну беги на двойку. На двойку там уж беги. А, нет, на однерку. Он там сидел. Поставь, да, залезь он наверх. Только под верх поставь его, да. Зря сюда. Нормально. Бомба установлена. Да, не пропалит, просто User сверху. joined your channel. С трактора, по-моему. Это Грена было. Пистолет вот это. Да, Команда противника Хорош, разбита. Миссия выполнена. прям затащил. Красавчик есть же. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Пацан. На 0-1 дам. Или меня закинет на 0. Ох, ебать, уходи, Уходи. А, блядь! Заднерки заходят. Зашли. Тихо. Резаются. Как он меня убил? Я уже Прыгает наверх. перелез. Наверх прыгает. Помогай, заходи, вон он, наверху, на контейнере. Я бусинку. Сзади, Борис. Еще сзади. Еще один бот. Ой, умничка. И еще там вроде, еще, да. Че, Да, короче, по За контейнеру какая контейнером фигня прыгает, за была, контейнером слышь, прыгает. Жон? Идет к вам. Лала у тебя. Вот. Жон, Ну, прикинь, вот короче, Команда ты врага. видел? Я, короче, раз перелез уже, а этот, Мгм. я слышу, там штурмовик стреляет. Он Видел. стреляет. Я такой перелез, думаю, ну все, типа, раз уже лег. Бабах, и урон проходит, я, короче, умираю. Я такой, что думаю, что такое сейчас было? Я вообще не понял. Вообще, блин, какой-то